Всем привет, Таланы и Вогель. Вогель, Турция. Свежие ботинки, вот недавно их приобрел. И сразу есть от, от, от них ощущения приятные. Ну и расскажу вам, в сравнении с Таланами, которые э, долго уже ношены. И, и заметная разница. Вот у многих возникает вопрос. То, что сейчас есть в продаже. Из тактической обуви именно вогели, лова, таланы. Ну и там еще много чего, но в основном идут вогели и таланы. И вот таланы у многих уже есть. И вопрос такой возникает у людей, стоит ли таланы поменять на вогель. Давайте сразу начнем с взвешивания. Правый ботинок вогеля. 661 грамм правый ботинок талана 920 грамм и я вам скажу что разница в весе очень ощутима кто носит такие ботинки больше суток например находится в данной обуви сразу видна разница и чувствуется вот эта вот разница в весе в таланах тяжеловато с таким весом то есть ноги сразу ощущают в Огеле намного легче. Это первый плюс. Второй плюс, который я ощутил, это то, что вот эта обувь реально дышащая. То есть нога у тебя в ней, ну потеть-то она потеет, но она дышит и не преет нога. Никакого запаха, кстати, нету. Больше суток вот не снимаешь и нога чувствует себя нормально вот в этой обуви. Если сравнивать с этой, то намного лучше. Я, я понимаю, что есть варианты еще лучше вогеля, вогеля, но я сравниваю бюджетный вариант, доступный вариант. По цене, чтобы не загоняться. У талана какой-то специфический запах. Или же используют они какой-то клей. То есть нога сама по себе начинает там преть. И ну, кто, кто сталкивался, тот меня поймет, напишите в комментариях. Запах просто какого-то кошачьего туалета происходит, когда ты после суток, после больше снимаешь ботинок, то кошмар какой-то, конечно. Второй плюс это удобство и комфорт. В этих намного комфортнее, потому что сами вот эти берцы, они сделаны из таких материалов, которые более эластичные. То есть ты надеваешь и чувствуешь себя в них, ну как бы непринужденно. Никакого Нету дискомфорта. Таланы одеваешь, они более грубые, не такие эластичные. Подошва не такая эластичная, сам ботинок не такой эластичный. Ну и ты первое время, пока они даже новые, да и потом вот, когда даже разношенные, ну, ты не ходишь как робот. Понятно, что человек ко всему привыкает, но человеческий организм привыкает, также и ноги привыкнут. Но если сравнивать это и это, то это более человечный вариант в которых ты будешь чувствовать себя более комфортно. Еще огромная проблема, просто не хочется одевать вот эти ботинки из-за того, что их, во-первых, и тяжело, быстро ты их не оденешь. И также снимать тоже их тяжело. Иногда даже нога судорога хватает, когда начинаешь снимать это все, приходится сильно расшнуровывать шнуровку саму, так, чтобы быстросъем, как бы, но не, всегда получается, даже разношенные ботинки. И то есть так, такой момент, что тяжело их обувать и тяжело снимать. Эти, опять же, из-за более эластичных материалов, удобно одевать, удобно снимать, даже новые, даже не разношенные, нога в них ну, практически без какого-то сопротивления заходит и выходит. Плюс еще сделан вот такой вот вариант с замком ну как бы быстросъем. Ну, я надеялся, что это будет работать лучше, но оно как бы, ну работает, но не так, как хотелось. Вот так здесь есть. То есть оно, этот замок помогает. Ну и в случае у кого может в этом месте нога шире, то регулировка такая вот имеется. По внутренностям мембрана дышащая, та которая не гортексовская, скорее всего, а драйтекс, то что дешевле. Воду я в них не набирал, но под дождь попадал. Новые, не пропитанные ничем, они воду ну, не пропускают. Не стоял в воде, но просто они на мойке, на автомобильной, под дождем. Вода летела, но они воду отталкивают. Таланы также я в воде не стоял, но по снегу ходил. Какое-то время они сухие потом они все равно промокают Ну и да да вода все равно просачивается даже вот если не стоять в воде а просто по снегу ходил промокают они то есть здесь эти я ничего так не испытывал но эти воду пропускают если посмотреть по форме изготовления данные данный ботинок Ну мне кажется более правильная форма в этом ботинке чем в этом вот видите вы есть разница также в изготовлении. Ну и по поводу подошвы. Кстати, подошва на таланах очень скользкая. Очень скользкая. То есть в лед, в это все, ты скользишь. И даже иногда страшно по мокрому гладкому асфальту идти, потому что ну, скользит она, очень скользит. Один их плюс от таланов, что они долго убиваемые. То есть надежные, вот и долго стирающаяся подошва ну, которая, опять же, скользит везде. Сами они тоже, материалы у них грубые и долго нужно убивать. Но, опять же, вот эта долгоубиваемость, ну, не играет на комфорт. Эти, точно я вам не скажу, пишите их свои комментарии, насколько хватало и все. Но, опять же, на первое место выходит отношение к обуви. Как ты будешь носить условия, где ты будешь их использовать, в какой среде и все остальное. Но и опять же по качеству изготовления, все-таки эти приятнее держать стельки. Идут специальные стельки, да, которые типа быстро сохнущие, там вот форму занимают ботинка, которые не будут ерзать внутри, внутри ботинка. Здесь, вот я уже не помню, да, вот это оно, вот оно такое вот идет, со временем во что оно превращается. В таланах очень крепкий носок, скорее всего здесь вставка, может даже, не знаю, может даже металлическая идет. В огелях такого здесь нету. Ну, вот это все, вот это все сказывается, конечно, на их лишнем весе. Вкратце высказал свои ощущения. Ну и вот если у вас стоит вопрос, есть у вас таланы, купить вогели. Ну, однозначно покупайте, если есть возможность, приобретайте. По поводу лова или вогель. Смотрите, сравнивал я их, общупывал, обсматривал полностью, держал два ботинка в руках. Лова даже в некоторых моментах хуже. У нее подошва, подошва, если здесь подошва при изломе плавно изгибается, вот то уловы прямо щелчком она вот так ломается здесь посредине Ну и все остальное Ну может там гортексовская мембрана из-за того может лова и дороже но разница вполне таки ощутима в цене если брать вот вогель и лова поэтому тут уже на любителя Я не скажу что не, не заметил я чем лова лучше ну, пишите в комментариях кто конкретно сравнивал но мне кажется что переплачивать за лову не стоит, потому что вот вогель по более доступной цене. Ну и на закуску такой вот вариант летних, ну не знаю даже, их нельзя назвать летними ботинками, потому что это летом ты просто, ноги у тебя сгниют в них, просто не дышит ничего. Осенние, осенний вариант на день, на полдня, в сутки, если в них находишься, у тебя нога просто такое впечатление, что сгнила внутри этого ботинка. Дешевые, также они распространенные сейчас в продаже. Многие их берут из-за того, что ну, цена доступная. Смотрят, стоят эти вот и вот эти. Эти, например, 3700, эти 1700. Да, ну зачем, возьму эти ботинки, да и все. Взял и в конечном итоге ты все равно возвращаешься к более качественной обуви, потому что ну, это просто вредит ногам. На сегодня все. Подписывайтесь на канал. Все ссылки в Facebook, Instagram в описании к видео. Помогаем ЗСУ. Разом до перемоги.